Вас люблю, хоть и бешусь, хоть этот труд и стыд напрасный, и в этой глупости несчастной у ваших ног я признаюсь. Мне ни к лицу и ни по летам, пора, пора мне быть умней, но узнаю по всем приметам болезнь любви душе моей. Без вас мне скучно, я зеваю, при вас мне грустно, я терплю, и мочи нет. Сказать желаю, мой ангел, как я вас люблю, когда я слышу из гостиной ваш легкий шаг и платье шум, или голос девственный невинный, я вдруг теряю весь свой ум. Вы улыбнетесь, мне отрада, вы отвернетесь, мне тоска. За день мучения награда мне ваша бледная рука. Сказать ли вам мое несчастье, мою ревнивую печаль, когда гулять порой в ненастье вы собираетесь вдаль? И ваши слезы в одиночку, и речи в уголку вдвоем, и путешествия в обочку, и фортепиано вечерком. Алина, сжальтесь надо мною, не смею требовать любви. Быть может, за грехи мои, мой ангел, я любви не стою, но притворитесь. Этот взгляд все может выразить так чутко. Ах, обмануть меня нетрудно, я сам обманываться рад.